голове не мозги, это точно. Говоришь, тут хотела принцессой, у коридора разбитого снова ты стоишь. Вот как-то так, но никак иначе. Слезы на щеках, ты чё, дура, плачешь? Дай угадай, что с тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Ночью тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой.